Всем привет, уважаемые друзья! Вы попали на канал Надя Смайл, и сегодня я снимаю супер видео, как мы всей семьей едем с палатками в поход с ночевкой. Ну а перед началом просмотра этого видео обязательно поставьте лайк этому видео, подпишитесь на канал, ну и мы поехали! Вот мы уже собираемся, и мячики, и пледики, и разные настольные игры всей семьей, и у нас уже целая грузовая машина вещей. Я не знаю, зачем у нас столько много, ну ладно, не будем медлить. Поехали! Вот наша огромная машина, дровишки и лежак. Так как в нашей грузовой машине только 3 места, а нас 4, то я остаюсь в багажнике, так как самый младший член семьи. Итак, мы уже раскладываем нашу палатку. Она у нас 4-местная. Поехали. Вот там открыто. Привет! Вот такая вот у нас палаточка. 4-местная, 2-комнатная. Ну что, ребята, вот уже вечер. Обязательно пишите мне в комментариях, нравятся ли вам такие виды отдыха. Я имею в виду, что на ночь, без цивилизации, отдельно на природе, в лесу, уединяться с этими деревьями. Нравится ли вам такое? Обязательно пишите мне в комментариях. Я все прочитаю, я вас очень люблю. Sitting all alone, mouth full of gum in the driveway. My friends aren't far, in the back of my car lay their bodies. Where's my mind? Where's my mind? Pretty soon, looking through my room for the money and biting my nails. I'm too young to go to jail. It's kind of funny. Where's my mind? Where's my mind? Ну что, ребята, всем спокойной ночи. Вот мы уже лежим в нашей палатке. Я надеюсь, наша ночь будет спокойной, без приключений. Все, всем пока. Everything I do, the way I wear my news, like a necklace. I wanna make them scared, like I could be anywhere, like I'm reckless. I lost my mind, I don't mind. Where's my mind? Ребята, вот мы уже слаживаем нашу палатку, наше путешествие заканчивается, уже в палатке пусто, и мы отправляемся домой. Это была просто чудесная ночь, и утро, и день, и мне очень понравилось.